Привет! Ну что, как у вас проходят теплые деньки? Гуляете? Отлично! Это очень здорово, много гулять на улице, правда же? Мы вот с Бякой ездили на озеро, и Бяка там бегала босиком по водичке, представляете? Водичка была уже теплая. Бяке очень понравилось. Ну, давайте начнем наше следующее занятие. Слушайте задание. Сейчас я включу видео, и вы сразу догадаетесь, как будет называться наше сегодняшнее занятие. Смотрите видео, и когда капельки будут прыгать, хлопать и топать, вы повторяете за ними. Песенка вам подскажет. Хорошо? Там каждый припев будет одинаковый. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Смотрите за капельками и за ними повторяйте. С неба капельки летели, в ручейки попасть хотели, и захватывая дух, капельки упали, бух! Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. С неба капельки упали, ручейками побежали, побежали ручейки, и прозрачные, и легкие. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Ну что, вы догадались, как называется наше сегодняшнее занятие? Правильно, дождик. И все задания у нас будут про дождик. Сейчас мы с вами выучим новое движение в польке. И потом вместе с капельками в конце занятия еще раз станцуем. Хорошо? Смотрите на меня внимательно. Второе движение. Ручки на поясе. Кружимся вокруг себя и пяточками стучим по хвостику. И сели. И обратно. Пяточки по хвостику и сели. Посмотрели? Понятно? Делаем вместе. Пошли. Так. Сели. И обратно. Сели. Без меня делаем. И сели. И обратно. Кружимся. Сели. Молодцы. Первое движение. Кто помнит из вас? Верно. На столе стоит компот. Вспоминаем. На столе стоит компот. Обратно. На столе стоит компот. Поднимите руку. Кто повторял это движение? Ой, ну молодцы. Отлично. Самое главное – повторять самому. Тогда движение будете делать уверенно и сможете делать его быстро. Вы молодцы. Сейчас я включаю музыку. Мы с вами делаем по очереди. Сначала первое движение, и потом я скажу, когда начнем. Второе движение. Кто понял? Поднимите руки. Отлично. Готовы?
начинаем с первого движения. И еще. Еще. И второе движение делаем. Обратно. Еще. Обратно. Повторяем. Хорошо. Еще. Без меня второе движение. Кружимся. Сели. Хорошо. Обратно. Сели. Еще кружимся. Обратно. Хорошо, молодцы. Садитесь сейчас в бабочку и слушайте внимательно музыку, которую я вам включу. Дождик бывает разный. Бывает сильный дождик, когда не хочется выходить на улицу. Небо темное, и иногда даже гром гремит, и молния сверкает. А бывает дождик маленький, теплый и ласковый. Я сейчас вам включу музыку. Попробуйте отгадать, про какой дождик эта музыка. Хорошо? Слушаем музыку про дождь. Ну что, как вам кажется, про какой дождь эта музыка? Про сильный дождь, да, с грозой и молнией, и хочется сидеть дома и не выглядывать на улицу, потому что точно промокнешь. Давайте послушаем еще одну музыку и попробуем понять, про какой дождик эта музыка. Слушаем. Ну что, это такой же сильный дождик, какой был в первый раз? Нет, это уже маленький и ласковый дождик. Все верно. Когда уже можно гулять, уже можно бегать по лужам, он еще капает, но уже весело, да? Давайте мы с вами под эту красивую музыку станцуем танец с зонтиками. Вам надо взять зонтик. Если у вас есть свой зонтик, возьмите свой. А если нет, возьмите у мамы. Сильно большой зонтик не берите, а то вам будет его тяжело поднимать. Хорошо? Берем зонтик. Я включу музыку. Сначала мы вместе потанцуем, а потом я вам включу видео с дождиком, и вы дотанцуете танец с зонтиком так, как вам нравится. Хорошо? Танцуем. Балансе. Ловим капельки и кружимся. Кладем зонтик. Побежали вокруг зонтика. И играем с водичкой.
берем зонтик, мы маленький грибок. Дождик поливает грибок, и грибок подрастает. Большой-большой грибок. Кружимся. Дальше сами танцуйте, как вам нравится. Вот видите, как интересно. Можно брать какой-то предмет и с ним делать новый танец. А кто-нибудь из вас вспомнит, с чем у нас есть танец? С каким предметом мы танцевали с вами? Ну-ка, вспоминайте. Верно, тазики. Мы с вами учили танец помощницы. И у нас в руках был тазик. Молодцы. Давайте посмотрим, с чем еще танцуют. Можно танцевать с бубном. Посмотрите, это танцует наша Настя. Танец тарантеллу. Можно танцевать с лентами, можно танцевать с красивым веером, можно с тканью и даже с мягкой игрушкой танцуют. Здорово? Вот такие бывают интересные танцы. Молодцы! Двигаемся дальше. Садитесь, как вам удобно. Сейчас мы с вами выучим маленькое стихотворение про дождик. Смотрите на меня и повторяйте за мной. Сколько знаю я дождей, сосчитайте поскорей. Дождик с ветром, дождь грибной, дождик с радугой, дугой, дождик с солнцем, дождик с градом, дождик с рыжим листопадом. Запомнили? Делаем еще раз. Сколько знаю я дождей, сосчитайте поскорей. Дождик с ветром, дождь грибной, дождик с радугой, дугой, дождик с солнцем, дождик с градом, дождик с рыжим листопадом. Получилось? Ну, молодцы. Давайте еще сыграем в одну игру. Слушайте внимательно. У нас с вами есть дождик и есть лужи. Запомнили? Дождик, лужи. Дождик, лужи. Я вас буду обманывать.
вы должны делать то, что я говорю. Если я говорю «дождик», правильно, вы хлопаете. Если я говорю «лужи», вы шлепаете. Правильно. Я могу вас обмануть. Я скажу «дождик», а сама шлепну по ногам. Верно, вы должны хлопнуть. Молодцы. Слушайте внимательно, что я говорю. Дождик. Хорошо. Лужи. Отлично. Дождик. Дождик. Лужи. Так. Лужи. Хорошо. Дождик. Ага. Молодцы. Лужи. Так, хорошо. Лужи. Лужи. Дождик. Дождик. Лужи. Дождик. Молодцы. Получилось? Или я вас перехитрила? Получилось? Ну хорошо. Встаем на ножки. Наше последнее задание на сегодняшний день. Танцуем танец с капельками. Вспоминаем движения, которые мы с вами повторяли и учили в начале занятия. Ручки ставьте на пояс. Мы будем с вами сначала делать первое движение польки. Потом будем вместе с капельками прыгать, хлопать и топать. И после этого будем делать второе движение из польки. Вот это, которое мы учили с вами. И опять будем прыгать, хлопать и топать. Все понятно? Включаю музыку, танцуем танец капелек. Вступление короткое, будьте внимательны. И С неба капельки летели, в ручейки попасть хотели. еще это же движение. И захватывая дух, капельки упали, бух! Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Второе движение делаем. С неба капельки упали, ручейками побежали. Повторяем. Побежали ручейки, и прозрачный, и легкий. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Капельки прыг-прыг, капельки хлоп-хлоп, капельки топ-топ-топ-топ-топ. Молодцы. Отлично. Ну что, вы не промокли сегодня заниматься? Под зонтиком спрятались? Хорошо. И дождик мы с вами потанцевали, и капельки, и зонтик, и даже стихотворение выучили. Вы молодцы. Бяка. Все старались. Всем за сегодняшнее занятие ставлю 5. Молодцы. Слушайте домашнее задание. Теперь у вас есть 2 движения. И если вы будете слышать музыку, танцуйте первое и сразу второе движение, чтобы ножки ваши запоминали, как надо быстро танцевать. Договорились? Ну все, включаю вам видео. Танцуют дети. Танец полька. Вы посмотрите, как они легко и красиво прыгают. Мы с вами будем
тоже так прыгать. Вот выучим все движения и будем прыгать. Хорошо? Садитесь в бабочку и смотрите красивый легкий танец полька. До следующего занятия. Пока!